дело, что путь к этому всему может быть очень тяжелый. И дастся это все. Ну, ну, оно уже все дается, ну, как бы неоплатной ценой, скажем так. Но, тем не менее, это будет однозначно. Однозначно. Ну, я готов страдать, честно скажу. Я во многом людей, которые там, вот особенно недавно была волна, вот это, после обстрела Ахмадета О том, что надо там на переговоры, надо договариваться, ну как бы под это, под под соусом того, что давайте там уступим это все и сделаем. Ну, как бы я не знаю, ну, мне. Мне тяжело это представить. Вот так сдаться. Не знаю. Дима, семейная Надьи, ты семейный людина на где ты, жинка? Чем торгуешь? Есть посылания на товары? Да, семейная бедын, есть дружина. Дивись, в описи есть ссылка на магазин Etsy. Ну, Звісно, це більше розраховано на Європа та Америка. Е, у нас. Е, ну, у мене є Інстаграм, ну, блін, там у мене десь до 10 тисяч підписників. Ну там продажів немає я їм особо не займаюсь. Там є товар, я там за останню неділю, може там, ну може за 2 неділі десь по 100, може, там 20 зробив. З товаром. А так в основному лучше на барахолке, коли я торгую по суботам неділям, я веду прямі ефіри і в прямому ефірі там можна подивитись те, що є на базарі. А якщо вас цікавить то, чого що... на базарі немає, то ви можете подивитись например, на Еці. Є ссылки в описі на ЕЦі і в інстаграмі, і можете написати мені. Так, привет с Донбасса. Донбасс это Украина. Ждем освобождения от рашки парашки Обнял Линк. Так, я жду мирные переговоры в этом году. Курская операция кажется сомнительной, но определенно смелая. Ну, а мне не кажется сомнительной. Ну, я как бы четко, ну вижу, она была необходима, по сути. Так, ребятки, давайте два раза нажать на экран, это поставить лайк. Давайте поднажмем чуть-чуть. и Подписывайтесь на канал, кто не подписан. Откуда вы с Киева? Так, уважаю э -э, Монаху. Спасибо. Так, хоть мы по разные стороны, но ты неплохой человек. Спасибо, Макс. Я русский, но хочу, чтобы был мир. Не нужно нам воевать. Мы братья. Блин, ну какие братья, блин? Ну что вы? Воевать нам не нужно. Это точно. Ну братского у нас, блин, ни хрена нету. Это, ну... Я вообще не понимаю. Ну, блин, как вы это совмещаете? Ну, блин, честно. Ну, вы можете понять, что... Тогда, когда вот вы когда русские говорят о, о братстве каком-то, ну оно э, звучит просто вот как кощунство какое-то. Ну вот, ну серьезно. Ну я понимаю, даже если вы там против войны и вы не поддерживаете, ну не надо писать вот эти, э, о каком-то братстве между нами, но ну, это просто такое, знаете, какое-то несурядица. Кстати, лайк за адекватность модерн. Я из России, не стример адекватный. В отличие от остальных не поливает и не материт всех русских. Не, я бывает и матерю, не без этого. Так, узкий это наречие языка Киевской России, которым был, есть и будет украинская мова. Здорово, Димон. Сладкий приветствую. Ты откуда? Виталий, я из Киева. Короче, глянул я то видео, типа мы убиваем мирных, короче, хуй знает, но это не я закинул те лапти.